Всех приветствую. Еще раз добрый день. Так, хотелось бы сказать, ищу, ведущих, рубрику такую начинали, перекупские движения. Ищу в команду ведущего, либо двух ведущих, которые этим либо умеют заниматься, либо занимались и хотели бы это транслировать на нашем канале. Как-то так, в принципе, если вы являетесь таким, то пишите ВКонтакте мне, пишите в группу, связывайтесь, обсудим условия. В принципе, вот так.